Усім привіт! І ви на каналі Мілана ні, ні Справи, і сьогодні буде У нас ось така розпаковка. Я навіть не знаю, що там, але ось така штука, штука-брюка. І 60 хвилин треба чекати щоб воно висохло Це це по типі. Смолы. А что там в середине, мы сейчас побачим. Открываем. Внимание, внимание. Э, вот, э, тут такой немножко дисклеймер. Не повторять этого, э, ну, не брать ножницы в руки без э, разрешения родителей. Это может делать только взрослый человек. О. В пакете. Давай это все разложим. Давай. Видите, здесь есть... Вот такая вот пошаговая инструкция, как это все делать. Здесь все расписано, написано, вот. Другая, это ось такая э, формочка для всех включений. Э, да? Эля! Эля, ну просто дай Элюшку. Ты сейчас получишь. Вот, Элечка. Вот такая. Это формочки для залипки этого геля. далее у нас э, дальше у нас есть вот такая вот веревочка какая а это для кулончиков здесь будут кулончики а еще есть такие вот для вот это -э для заколочек. для, э -э. для головы. Ребята, смотрите, здесь э, вот, так, как, э, вот такой вот перламутровый песочек. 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 Вот такая ну, чекай, Можно я вам э, показываю? Вот э, такие шармики э, в виде э, таких сердечек. Э, и э, двое близких ток Оранжевые, такие неоновита да, фиолетовые. А еще э, у нас для, о, этих, о, баночок, такие для этих вот баночек, такие вот ароматизаторы. Нет, это не ароматизатор, это база. Если вот этот закончится, або засохнет, не знаю, ну, я думаю, она не засохнет, то у нас есть Б. То есть тоже такой же самый гель. Вот А и Б тут написано. И какие они маленькие. Это вот такие вот наклеечки. Вот стикеры стикеры, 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 стикеры. Так, разных <масшеджен> Как вы думаете, мы... для мы своих есть, да? кулонов вот такое все? Как вы думаете, монеты? Мы... Да? Ну, это еще не все, что, ну, типа, да? Тут три таких кольца. Еще мы нашли вот такие вот блесточки розовые, тоже неоновые, они подходят под э, оранжевые. Резинка. Это, наверное, тут резинки можно делать. А сейчас шипцы. Или же шипсы. это для браслетиков. Вот такие острые шипцы. Вот такие вот щипчики, которыми можно брать, например, что-то и приклеивать. Дальше у нас есть вот такая вот прозрачная основа для э, кулончиков. Они, я не думала, как? что настолько маленькая основа. Здесь ее очень Фиоды много ты потеряла. Да, вот. Ну, я не все взяла в руки. О, уже все сейчас. Миланка нашла какой-то... Я же говорила, что это мерные стаканчики. Так. Мирный стаканчик. Так, ребята, вот мы уже расклали почти все, что в этом наборе было. Я хочу сделать два парных кулона с первыми буквами наших имен Злата и Ульяна. То есть вы знаете Злату, она участвовала в многих роликах э, коротких на моем канале, но ну и в длинных тоже. А я хочу сделать э, заколки та да, колечко. Заколку, та колечко. Так. И мы уже расставили все mm -hmm. эти причандалы, какие тут были. Я выбрала собі колечко та заколку. Мы взяли два мерных стаканчика. Наливаем жидкость А и Б один к одному. То есть мы налили один... До 5 мл А, ой, тут 2,7, до 5 мл А, а Б уже доливаем сверху до 10. Так, ну что, начинаем. Ой, и на Мы поняли, что это за белый песок. Это э, такая штука, которая светится в темноте. Вот, мы еще вот такой вот третий мерный стаканчик налили, чтобы и у Миланки, и у меня были... Еще по одному украшению. Милана, сразу давай договоримся, какого цвета этот будет. Давай. Я хочу фиолетовый. М -м давай светящийся. А, ну давай фиолетовый и светящийся. О, давай. О, давай. Договорились. Э Держи. Э тоже добавлю достаточно много. Себе вот этого вот. Мне надо на ложечку насыпать. Ну, Ложечка занята. Я хочу прям, чтобы сильно этот засветилось. Немножко светлости добавила. Ну, Ой. я думаю, чем светлее, тем не будет хуже. Ой. Хай будет уже так. Опять упала. У Миланки очень сильно падает кольцо. Не знаю почему. И оно уже все размазалось по стенкам. И если оно. Ну, то есть оно, наверное, так и останется. Либо же придется подрежать. Подреть я это и ставлю, чтобы оно не упало. Ты еще себе что-то заряжать будешь? Фиолетового или сердце? Фиолетового. у меня все пальцы в этой до О, у меня тоже. Можно мне тоже? Под часовой і, Про і против да. Синє небо, ясне сонце, і земля на всіх одна. І промінчик у віконце, Кожну хату загляда, підростаємо щасливі, Мирі, різного ді добрі. Живым Почти мы как у тебя. Украине, и а, пока е, э, а пока мы ждем час, чтобы засохли наши э, фигурки, есть время на перекус. Сейчас. такая у меня колечко получилось. И реально все работает. Я одна своей подруси подарю... Э, другие собі ставлю, типа по типу пар, парни и татушки татушки ну парни и татушки спать одна да. оно такое как-то балапка. вот так тап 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 по лапочке Налазит. У меня не ели еле, -еле налазит. У меня оно налазит и, не... и, будет налазать. Вот налазать. Налазать. Вот налазала. Набезала. Бабазала. Мне дуже очень сподобался вот этот э, я э, э, Набир. Набир с Розвивається дитина, може ще своїм подругам подарувати або подруга е їй подарувати. Це взагалі мені дуже подобається. Якщо вам сподобалося моє відео, то підписуйтесь на канал. Якщо ви вже забули, то він називається справа Мілани. Так, так, на него и подписывайтесь, нажимайте на колокольчик и ставьте подобайки. Всем пока!